П'ятниця 22 липня. Зранку під стінами виконкому знову зібрався мітинг. Обурені жовтоводці протестували проти відключення ДТЕК Дніпробленерго світла в житлових будинках через борги шахти Восток Руда. Як відомо, на територію підприємства представників ДТЕК не пускають, тому відрізали підстанцію, яка живить і шахту, і стару частину міста. Люди, які справно платять за електроенергію, стали заручниками боротьби двох підприємств. Міський голова кілька днів тому намагався вирішити проблему на обласному рівні. Але результатів це, як бачимо, не дало. В ДТЕК налаштовані рішуче. Я, коли був в ДТЕК позавчора, то я питав чоловіку, який дав розрішення відключення у фамілія Фітько Юрій Богданович. йому питання. Если причина во мне, я сейчас пишу заяву. Еще раз. Причина во мне, я сейчас пишу заяву, потому что люди же не виноваты. То есть если регионал или кто-то там хочет, чтобы я ушел, я сейчас уйду. Значит, на что мне было сказано, что никаким образом ты к этой ситуации отношения вообще не имеешь. Вообще не имеешь. Почему ситуация начала развиваться в декабре? Почему в декабре было первое отключение, а до этого не было? Значит, есть здесь работники, бывшие Востокруды, долг, который накапливался по востокруде, начал накапливаться примерно с 2014 -го уже года, с 2015 -го. В 2015 году были договоренности двух олигархов. Тот, который стоит за ДТЭКом и тот, который стоит за Востокрудой. Фамилии я не хочу называть, я думаю, вы их знаете. Два олигарха, два, да. да. Значит, они, там. Значит, они договорились да, о том, почему? что тот, который стоит за Восток-Рудой, за Восток будет свои обязательства, долги, ну, собственно, долги, что там говорить, погашать перед тем, кто стоит за ДТК. Ну, когда два человека с деньгами договорились, оба подумали, что так и будет. На самом деле так не произошло. Тот, который стоит за Восток-Рудой, свои обязательства не выполнил вообще. Мало того, у меня есть информация, что когда его спросили, что шахта делает, она будет топиться. А топите. Цитата. Как мне, мне передали слова. Это один из руководителей Восток Руды передал цитату вот этого олигарха, который стоит за Восток Руды. На территории шахты стоит подстанция, которая является собственностью Восток Руды. Представляете, то есть подстанция, которая питает треть города, питает больницу, питает вазоковское подразделения, является собственностью частной вот того человека, который отказывается платить. Можно слово? Сейчас, сейчас, сейчас. Я вас перебью. Давай, сейчас. Она становится частностью с 2008 года. До 2008 года она принадлежала Востоку. Востоку, восток за миллион продал Восток людей в 2008 году. Даже. А сейчас воздух продал. Так, а сейчас к чему этот вызов? Я просто говорю, что давайте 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 Будем давайте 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 Человек X позвонил олигарху, попросил желтые воды включить. И включил желтые воды, потому что ДТЭК не мог понять, откуда вообще пошла команда, кто дал команду ДТЭК подключить вас к свету. Вот так был решался вопрос. Так, Мало того, сейчас послушайте. Мало того, в декабре месяца было уж, я вам скажу честно, рабочее совещание, рассматривался вопрос привлечения полка днепр один для того, чтобы сделать... Вот там вот то, что хочет сделать ДТК. Но это действия были бы незаконны. То есть это силовой заход на частную собственность. Это не а а а а а закон. А А где закон? Где закон? Если, допустим, я, другой любой, это самое должен, э, чи ДТТК, кому. Идут штрафные санкции. Почему? Почему никаких штрафных санкций нету против этой компании, что отвечает городу, населению, Где же закон? И, и, и зачем странные... этот закон? Здесь. И кому он принадлежит? Вы хотите слушать или хотите, чтобы я где-то не рубить не отключил свет? Вентилятор его разворовали. Разворовали. Вы меня слышите или не слышите? Вентилятор. Вы меня слышите или не слышите? Выходите сюда. Давайте мы вас послушаем. Вентилятор. А разворовали. Ни одну копейку народу долги не отдали. Я брал этот вентилятор один. Или я брал эти деньги. Так какие-то рычаги у вас должны быть? Да мы везде сейчас Яки, че против этого не хочу Мы свернулись в Если я, допустим, должен у меня И свет отрежу, и воду отрежу И что вошу Почему против этого беспредела Нету закона? Почему в городе металл собирают Я их собираю на противник, я говорю, когда закончится сбор А он... Так, все, не отвлекайтесь Вентилятор, решайте проблемы. Решение проблемы следующее. Первое. В декабре месяце руководству ДТК. Я говорю, подавайте в суд на Восток Руду. Не спешите чтоб... людей. Почему? Хотите а общаться? общаться. На четыре дня. Чтобы было а мы вам, мы с вами договора заключали. Скажите, пожалуйста, я или Владимир Васильевич? Мы все сейчас. Мы, мы сейчас все послушайте. Мы сейчас все делаем. С майского отключения. Направлены запросы. Куда можно только из жалобы, куда можно только сделать. После этого отключения то же самое в антимонопольном комитете дело. Но антимонопольный комитет не сделает вот так вот и включит свет. Вчера, позавчера поданы иски в Желтоводский суд. Вот когда вы все кричите здесь, заявление пишут в суд, только два человека. Они подали в суд иски, одно из требований, пока будет дело рассматриваться, заборонить ТДТ, что-либо с вами делать. Вот это все, что мы делаем сейчас. Мало того, человек был вчера в НКР на комиссии. Персонально он поднял вопрос по желтым водам. С представителями города. Но я вам так скажу, что члены НКР, когда мне говорят, кто туда входит, то это люди, которые злобируют интересы монополистов. Ну, вы что, не понимаете? Что пока в этой стране правит тот, кто стоит вот там вверху. В Америке такого не могло быть бы. Вообще монополиста просто его простерзали бы. Вот это все, что мы делаем. Варианты следующие. Первый вариант это судебного рассмотрения. Значит, судья Которая будет рассматривать это дело, понимает ситуацию. Она тоже живет в городе. Она понимает, что жители, которые страдают, они имеют права. Решение по поводу запрета действий ДТК выносится в течение двух суток. Все. Есть такой вариант. Опять, кто готов идти в суд? Наши юристы подготовили бланки, готовы только фамилию вставлять. Еще не готовы. Наши юристы. Да, Нет, были. сегодня, сегодня были. готовы. готовы. Здесь были. Сегодня готовы. Сегодня готовы вам говорить. Да. Значит, еще раз. Есть еще одна проблема, еще одна проблема с руководством шахты. Значит, но я с ним уже практически не разговариваю, потому что с ним разговаривать не могу. Позиция его следующая. Если я отключу шахту, то я останусь один на один перед ДТКом то есть таким образом он считает, что он, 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 вы для него заложники. Пока вы заложники, пока ему подключают свет. Это правда. Вопрос решается, два человека, два субъекта виноваты. ДТЭК виноват, потому что они не имели права отключать, не подключив вас. Это первое. А этот обязан был, обязан был допустить того, кто дает ему товар, за который он не платит. Он обязан был допустить. Он это не делает. По поводу обходных схем. Была самая простая схема Заходим на территорию Восток Руды Подключаемся к левым параллельным И все Но опять же, он понимает, если мы параллельно подключаемся Его отключают Мы параллельно к нему запитаны Нас не отключают, а его отключают И он это не разрешил нам сделать Он не разрешил это вчера... нам это сделать Да это было еще это с, с мая месяца У нас совещания рабочие идут в рабочих совещаний на Возоке мы делаем обходной маневр Вчера пришел Брянцев Герман к нам уже говорить, я хочу вам допомог, а дід із електриків, які создавали сіті <говори> ворога, <говори> заслужене електрик. Владісіч вас обманують, тут все не так. Ідімо в цех з ним. 40 минут розбирався, потом там його даже з ким за підписю прям. да, дав Лесіч, єдине суд, я вижу рішення, только в суд. Соціальна напруга дійшла до критичної межі. І люди, викликавши представників ДТЕК, йдуть на шахту. Народ встречает біля прохідної проходной генеральный директор шахты Игорь Касилов. Какие у вас требования? Поступить? Какие требования? Вопросы? Нам надо відновить энергопостачание, <свят> чтобы люди не страдали. А, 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 можно вопрос задать? У вас руда в взаимоотношениях по электропостачанию. По Подождите, Мы, Стоп, мы, знали, что что мы знаем, что, из-за вас. У вас долги массовые вы перед ДТЭКом. Мы честные Нет, мы, являемся заложниками этой ситуации. Мы жители, мы того, что... электричества. Я вам говорю, мы платим. У нас здесь не нал... у кого долгов по электричеству. Но, мы, мы честно За платим. Тиша, тиша. Платите, не платите, платите, так, мы платим это... честно сейчас да, РЭСу, который является представителем ДТ. Нас отключили и нам сказали, что из-за долгов э, Восток Руды мы остались э, без электричества. На основании чего? Потому что находится у вас рубильник, вы не пускаете на территорию представителя ДТК, который хочет вас отключить. И они переключили вместе старый город. Вместе с вами. Ну, давайте я вкратце объясним. Мы по раз. телевизору слышали Под... ваше ну, объяснение. По телев... Вот есть представитель, который непосредственно участвовал в этом разговоре. Ну, ну, пар... Нам представители Про... не нужны. Мы это все слышали. не, нам надо, нам не надо. свет. Поэтому, поэтому потише, Они пожалуйста. Мы вам хотим сказать следующее. Подождите. Вы, вы вот это вот, то, что не говорили по телевизору, мы да. слышали. Мы знаем, что вы как директор поступаете со своей стороны правильно. Вы бережете предприятие. Мы даже узнали больше, что если эту шахту затопят, то это нужно 8 лет, чтобы ее затопить. И вы стоите на своем. Но как патриот города, вы должны понять нас. вы нас должны понять. Вы должны до такой же самой ситуации, как и мы. Да, я знаю, знаю. Может, у вас есть возможность купить генератор? Мы же не знаем про это, понимаете? Я ваш коллега намного знает больше, чем не будем об этом и видит меня каждый день. Да. Не будем об этом говорить. Я вас еще раз. вас... Подождите. Если вот мирно по-хорошему, под не, под, не шанс, подставляя не нас еще. ни под какую статью, не ни подводя ага. никого ни под что. Вы... Пустите представителей ДТК да, и пусть перестают. Почему вы верите представителям ДТК, а не верите представителям руководителю города, который Бегойко. с вами общается? Кто-нибудь из, из, руководителей ДТК с вами общался? Где Помолчите. Нет, общался нет, кто нибудь нет. мы подходили, видите? нас снимало телевидение. Подождите, Они закрыты вами... постоянно. Ну, Они постоянно закрыты. Я с вами закрыты. контактирую, Сейчас я с вами общаюсь. Есть из руководителей... Подождите, тот представитель, это э, технический руководитель. Это руководитель, который работы. специалист, который придет и рубильник вырубит. Да. Кто-нибудь из руководителей ДТЭК с вами общался? Нет. Там Нет, все, мы они да. просто-напросто закрылись и, закрылись, все. и не и идут все. с вами на, на контакт. Я иду с вами на контакт, везде общаюсь. Да. Около дома, телевидения, да. везде это я с вами происходит. разговариваю. Да. Да, так конечно. вот, я еще да. раз хочу раз повторить. У вас есть прямые взаимоотношения ДТК и вами. Вот вы задайте им вопрос, почему они не выполняют те договорные отношения, вы им платите деньги. Почему они вам не предоставляют те услуги, Потому, с которыми у вас что вы Почему? Думаю, потому что... Он крутит. Вот это... Они отвечают. Так. Конечно. Да, так, вы, да, значит, на вашей территории... Не... Детек, и пускай он что-то скажет. На ваше ваше... Ваше... Значит, народу я скажу, да. я сам в таком же положении. Без Хорошо, света да сижу. Тихо, не да давайте, ладно. Давайте, вы... Так, женщины, давайте, давайте, давайте будем пунктуальны немного. Кому? Я сам в этом положении нахожусь. Это и тоже правда. сижу без света. Женя, скажи ее, собственно. Это правда, это правда. У вас есть, есть? процедура отключения? У вас есть документы, чтобы туда зайти? У нас есть требования. Восток, туда У вас, у вас, у вас есть требования? Процедуру отключения Вы, Вы хотели спросить, я вам отвечу. Это процедура отключения согласно нормативных норм, которые мы выполняем. Это Владелец сетей. В данном случае представители шахты новой должны нас запустить внутрь. Раз. Дайте им На подстанцию, какую, какую бумагу? Это в договоре записано. На пользование электрической энергии. Мы должны попасть внутрь. Раз. Второе. Они своими собственными руками должны произвести необходимые отключения при соединении, которые необходимо отключить. Мы пломбируем, фиксируем, записываем все в акциях теплом теплом. Керівництво шахти продовжує стояти на своєму. Люди наполягають на своєму.

Мне надо уйти. И, я пишу, чтобы люди были со светом. Причем два лига. Да, я говорю, в декабре я подайте в суд, они не подали в суд. Ну, Мало себе. того, но я если не не говорят просто, вот только куда-то пускать клима, они все будет ничего. Они не имели права отключать, но ты обязан был допустить. Конечно. Обязан. Обязан. Это взаимоотношение. Обязан. Обязан допустить. Скажите мне свой чужих дітей прийду, буду у вас сидіти. Я на газу буду кушати, в водобуд без газу. Не здівайтеся з наших дітей, не треба. Прийдіть, ідіть до мене, поміняємося проти фінансового. Давай, давай, давай пошли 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 45 55 ми абай за що будемо не будемо

І он говорю, я шахт. Мені жалко його цей шар. У мене хвилину немає, має жінка боля, мати рідна. А ви за собою? Видіть, а не тут. Тільки ще тут тіла ви кольоса, це хорошо, нами, нами, ми заложники надали. Цілий день люди чекали під прохідною. Врешті-решт, після довгих перемовин між керівництвом міста та керівництвом шахти, прийшли до згоди. Представників ДТЕК пустили на територію шахти до підстанції. Шахту було знеструмлено, окрім адміністративного корпусу. Руководство і шахта дали можливість технічно вирішити цю проблему. Графік состави ДТЕКа. Информация есть, что график отключения города будет отменен, как бы в связи с тем, что Когда? от... ну, вот сейчас идет техническое переподключение, говорю, ребята, ну, то есть будет. выключаются да, сейчас да, потребление да, шахты, да, да. чтобы переподключиться. Ну, вот такая вот ситуация. Единственное, хочется сделать замечание: сегодня до обеда здесь были какие-то столкновения, конфликты. Мы все должны оставаться людьми в первую очередь. С одной стороны, желтоводцы. Я понимаю, и с другой стороны, охрана, люди тоже желтоводцы. Более, более того, также многое количество из них также живет без света. Понимаете? Всем присутствующим активистам, неактивистам! было мной сказано, потому что я, не забывайте, я еще адвокат. Никаких силовых заходов, никаких провокаций, криков не должно быть были предложения перекрывать улицы, перекрывать ЖД сообщения на Киев. Да ни в коем случае этого делать нельзя. Люди это послушали. Потолкались немножко, потому что люди звентили. Стоит охрана, какая-то пошла перепалка, что-то кому-то сказали, и люди просто начали возмущаться. Да, то есть люди были заведены. Но никакой человек здесь силовым образом или самовольно на территории Восток Руды не зашел. Никакого блокирования не было. Через заборы никто не лазил. Не было это. Я это запретил, это дело. Это не могло быть. Провокаторы были. Были провокаторы, которые давайте вот это сделаем. Кто их посылал, не знаю. Знаете, у меня есть сомнения. Все ли сделали сотрудники правоохранительных? Или, как я писал раньше, прошу защитить меня от противоправных действий сотрудников правоохранительных органов. Знаете, такой каламбур. Поэтому в этой связи, да, милиция была с той стороны. Они были на территории Востокруды, естественно, они обеспечили безопасность. Путем длительных переговоров, мы здесь находимся примерно с 10 утра с 10 утра путем длительных переговоров. Благодаря, в том числе, значит, есть авторитет у Николая Николаевича Журила, хотим мы, не хотим, есть Николай Николаевич жюрила, который волонтер, известный в городе, там нравится кому-то, он не нравится, но ну, вот он такой, он патриот прежде всего города, я вам скажу честно. Этот человек, мы с ним вместе зашли к руководителю Восток Руды, с ним сидели в кабинете минут 30-40, там тут, тут я извиняюсь, я понимаю, он тоже бледный весь. Люди видели состояние директора Восток Руды. Тем не менее, путем невероятных переговоров, по крайней мере, ему удалось прийти к какому-то консенсусу. Из-за из, -за, из -за принятого консенсуса значит, допустили представители ДТК, которые должны были сделать отключение на территорию свободно. Записали пропуска, удостоверения, все. И они должны сейчас делать свою работу. При этом я позвонил руководству ДТК, которое дало, дало команду на отключение. Сообщил им, естественно, сейчас есть, было перед этим еще одно условие. Значит, просили оставить административно бытовой комплекс, включенный, все остальные серьезные потребители отключить. На таких условиях просили ДТК согласиться и подключить город. Согласовал, тоже что там не так просто. ДТК звонит, тот, кто давал команду отключение, звонит выше, выше и так далее. Наконець, от ще час пройшов. Через час підтвердили, що ми соглашаємося на ці условия. Ну сейчас зараз йдуть технічні питання, зв'язані з операцією, которую проводять ДТЕК. То, що вони мають зробити, плобірувати і, і так далі. Що ж, людям пообіцяли ввімкнути світло вже найближчим часом. Згуртувавшись і проявивши громадянську позицію, жовтоводці досягли свого. Ось таке завершення мав. Це непростий для міста робочий тиждень.